Всем привет, добро пожаловать на канал. 16 глава этой книжки или рассказа игры Хроники Валькирии. Шит Девы, внизу вот можно заметить, Мармота называется. Это вступительная часть. К альянсам здесь каких-то нельзя сделать претензий по поводу перевода. Все сделано очень качественно. Но вот это можно назвать каким-то стебом или, я не знаю, таким вот приколом. Шит Девы. Как-то звучит довольно интересно. Ну что ж, перейдем к самому сюжету. Посмотрим, что здесь, что это за огромный бегемот Мармота. Мы сражались с огромным танком Батамисом, с бронированным поездом, а сейчас настоящий монстр. Знакомимся. Так, что это такое? Ого. На воздушной подушке. Просто авианосец какой-то. Гигантский корабль. На воздушной подушке. The Clodin Wildwood is but a tender flower patch before the Marmota. Ха, нежный цветочный участок. Your Grace. A massive explosion was reported at the Citadel at Ghirlandio, sir. Our rear guard and Gallia's primary force were both caught in the blast and obliterated. И были уничтожены. Ну. I see. Then Selvaria has performed her duty. Now nothing remains to stay our hand. Continue the march to the Gallian capital. Так, марш на Галлийскую столицу. Новый эпизод. Так, что у нас тут? Операция Шит Девы. Поглядим, что тут придумает ополчение. По крайней мере, ворот должны повысить в звании, наверное. The Empire's ultimate weapon passed unhindered through the thick of Clodin's woods, said to be impenetrable to all but bird and beast, and continued its juggernaut march north towards the gates of Castle Randgreese. Разрушительный марш на север к вратам замка Randgreese. Leaving the former site of the citadel at Ghirlandio behind, the militia raced to the capital's southern gates to intercept it. Ополчение мчалось перехватить его к южным вратам столицы. Так. We've received intelligence on the weapon coming through Clodin's forest. Intelligence переводится как информация. Приближающийся через Клоденский лес боевым средством. The report identifies it as one of their most tightly guarded development projects. Строго охраняемых конструкторских проектов. Ну, видимо, не сильно так и строго. It closely matches plans for a terrestrial dreadnought. Marmota. Marmota. It's heavily armored and carries a host of large caliber cannons. A battleship on legs. Броненосец на ногах. Скорее на... Leave it to the imps. It's one ridiculous tank after the other from these people. На крыльях, да, он летит все-таки. Да, только дело в руки имперцев. Вот очередной из их дурацких танков. Furthermore, it is likely that Maximilian is aboard the Marmota in person. Максимилиан собственной персоной. Are you serious? How did he get there so quickly? Regardless, we need to stop that thing, or the capital will be in danger. Oh, sure, just gotta stop it. It's a battleship, boss. How are we gonna stop it? Ну, Ларго, тебе бы, наверное, не стоит об этом беспокоиться. Это по твоей части делать дырки в бронелистах. Так. We'll be cooperating with the Randgreese Royal Guard in effecting Operation Maiden's Shield. Шит Девы. Our job is to lure the Marmota into a canyon the guard has lined with mines. Так, заложены охранной минами каньон. Ха. По идее, он должен пролететь над минами. Beyond the mines, they'll be concentrating all of their firepower to stop it. Leading it into a minefield, huh? So we're the bait. Мы приманка. Ну, кто бы сомневался. Unfortunately, yes. With Gallia's army vaporized, this plan is our only real option. С потерей Галлийской армии этот план наш единственный возможный вариант. То есть
Отряд 7 остался единственным боеспособным подразделением, да, для защиты Отечества и всей Галлии. Once they get out on open land, there's no stopping them. It has to happen in that gully. Той лощине все должно закончиться. Поглядим. Ну, у нас как бы Валькирия еще есть в запасе. I still can't even imagine. О, Welkin. А вот и Валькирия. Alicia, what's wrong? You look kind of down. Так что у нее не сварение какое-то. It's nothing. I'm fine. Now let's go beat us up a battleship. Так, зададим этому броненос. Что это значит? Alicia. Помахала ручкой. Как на прощание. Так, открыт новый эпизод. Выдержка Корделии. Хм. Кстати, да, Корделия ведь тоже валькирийских кровей. Может, у нас две валькирии будет? Это будет интересно. Highness, the Empire's dreadnought approaches at great speed. На высокой скорости? Такая махина на высокой скорости. Thank you. Спасибо. The Royal Guard and militia were deployed in a tandem operation, but the outlook is grim. Перспективы мрачны. We understand. We shall join them on the field. Ох уж это высокопоставленное такое самомнение. Мы. Fetch here the royal armaments and tell the castle guard to assemble outside. Так, королевское вооружение принесите. Your Highness, where do you intend to go? Так, может быть, действительно у нас будет две валькирии? I cannot idly sit atop a throne while the nation crumbles around me. It is the office of the Archduke's duty to fight for the safety of its people. Ah, yes, but that would be inconvenient, Highness. I ask you, make no foolish choices. Не делайте глупостей. Borg, what is the meaning of this? You are a precious bargaining chip alive. It would not do to allow you to simply leave. Итак, снова какие-то придворные интриги. Вы ценная, живая, разменная монета. На кого же он менять ее собрался? Bargaining chip? You plan to sell our nation to the Empire, then? А, замуж выдать. за Максимилиана, что ли? Perish the thought, dear princess. Галлия is about to be reborn, a new child. Так, Борг, что тут задумал? As a glorious kingdom with me as its king. Ага. Во главе с королем. Так, то есть на руинах Галлии собрался править чем? Пеплом. Все раздолбают нафиг. Итак, отвод Мармоты. Называется тут всего лишь одна битва, но следуем традициям. Понятное дело, мы телепортируемся в штаб. Заглянем самой Корделии. Пусть нам ордена тут выдадут. Или что-то. Была ж какая-то награда. Есть такая. Орден. Супер. Так. Герландайо или Герландайо. Черт его. Как тут правильное ударение. Медаль. Так. Говорили орден. Тут медаль. Ну ладно. Королевской награды. Это, я так понимаю, оружие. Так, винтовочка. Штучка. Одна. Автоматик. И снайперская. И копье. Ну так. Всем по чуть-чуть. Так, лады, лады. Так, штаб отряда. Значит, что у нас на кладбище? Какой-нибудь приказ, возможно? I'll teach you healing request today. Оздоровлению. Use it to request a medic to heal a single allied unit's wounds. Так, это, по-моему, было. Я его, значит, не купил. Ладно, купим. Или есть этот... Very good.
спасение страны. Что ж. Так. Прочитать регулярно записи. Ну, зайдем к Эллет. Попрощаемся, наверное. Так, что у нас здесь? Ага, есть две заметки какие-то. Пресс-служба генштаба Галлии подтвердила, что в результате столкновения на границе была захвачена цитадель Герландаю. Центр имперского командования пал после того, как наши войска открыли главные ворота с помощью начиненной взрывчаткой вагонетки и прорвались внутрь. Пока нет точных данных о потерях, но очевидно, операция дорого обошлась галлийским войскам. Утро текущего дня мощный взрыв неизвестной природы потряс стены замка, уничтожил основные группы военных сил Галлии, находящиеся неподалеку. Командующий центральными силами армии генерал Дамон, или Дамон, также погиб при взрыве. В настоящее время эксперты предполагают, что причиной послужил несчастный случай в арсенале, но не сообщают никаких подробностей. Несчастный случай в арсенале. В результате проведения независимого расследования взрывов Герландая установлено, что радиус взрыва и характер повреждений совпадают с Дрестонским инцидентом. Это может какая-то отсылка к реальным событиям, которые происходят, я не знаю, взрыв на какой-то атомной станции или какие-то исследования или проведение каких-то учений по поводу подрыва, да, этих ядерных боезарядов. Ну, не знаю. Произошедшим на территории империи во времена ПЭВ. Только Чернобыль и приходит, значит. Так. Вызванная пожаром на одном из оружейных складов империи цепная реакция среди оружия, взрывчатки и крупных запасов Рагнолит, привела к взрыву, уничтожившую большую часть Дрестона, самому мощному на данный момент. Детали расследования, проведенного вооруженными силами Галлии, остаются засекреченными. Командование пока не дает никаких комментариев. Свидетели рассказывают о синем свечении, характерном для Рагнита, что подтверждает версию о взрыве именно онного самого, да? Так, тик-тик-тик, это мы читали, выходим. Что-нибудь интересное? Нет, на продажу ничего нет. Ну ладно. Вернемся, возможно. Так, мастерская. Приступим к изучению и модернизации. Так, что по поводу винтовок. Денег очень много, что экономить тут просто не на чем. Так, мощность. Здесь, к сожалению. Так, отлично. Копье. Хотя они, по-моему, уступают тем, которые королева, это принцесса, точнее, выдает. Так, вот огнемет было бы очень полезно. Как и гранаты, конечно же. Что тут? О, форма. Всегда ценится. Так, защита обзрыва. Хорошо. Так, отлично. Пойдем посмотрим, что по поводу танков. Так, ох ты, какой-то несущий блок. Плоскопайный блок. Так, возможно, больше ячеек будет доступно, чтобы поставить. Ну, броня тоже полезная штука. Тут, к сожалению, нифига. Здесь исследуем. Пусть валяется на складе. Не, нифига. К сожалению, Эдельвейс как-то прокачать не удастся. Здесь тоже ничего. Так, а что на Шамрак? Корпус. О, апгрейд пулемета. Четко, ясно и понятно. Так, система привода. Купим. Так, ну тут все забито. О, визор. Перископ. Так. Перископ. Это что такое? Точность повышает. И здесь бы точность поставить. Это что это? Крит защита. Защита гусениц. До свидания. Вот так вот сделаем. Так.
чем нас тут майор Пейн обрадует. 68 тысяч опыта. Много, к сожалению, не докачаются. Ладно. 2000 всего лишь. Так, и посмотрим по поводу оружия. Велкин, ты какой-то А12 у тебя, да? Что это за хрень вообще? 38, да, по урону. Но это недалеко стреляет. Гален. А это классная тема. Так, Зака тут ничем не вооружен. Алисия А12. Так пусть остается. Рози, ты с чем бегаешь тут? Так, какой-то Макс. Да, но это лучшее, что можно придумать. Это и оставим. Вот бы ей тот пулемет Сильварии. Так, Макс. Вот это поставим. Так, и пират. Тридцать один, а здесь 32. Так, вот это вот ставь. Текущего бойца. С ним разобрались. Так, Ларго, М01 какой-то. 225 урона. Да, самая лучшая тема. Так, еще один есть такой? Есть. Отлично. Не-не-не. Что там по поводу Гаммерс А12? Оскар. 10. Где оно тут? Вот. Отлично. Лучшая снайперская. Все. Разобрались. Пойдем. Поглядим на этого броненосца. Режим книги. Так, отвод мармоты. Отвод. We're about to commence Operation Maiden's Shield, together with the Rand Grease Royal Guard. Так. А, тут довольно далеко еще до столицы. Что это у нас тут? Какой-то каньон, да? Так, отряд начнет операцию с этой позиции. Мармота приближается из северного района, продвигаясь южнее за каждый ход. Вы пойдете вдоль ее пути, стараясь направить ее. Так, направить? Ваша задача довести мармоту в эту точку. Блин, что, на канатах ее тащить, что ли? Где ее уже поджидает гвардейцы и минное поле. Повторяю, ваша задача заманить мармоту в указанный пункт назначения. Все, что окажется у нее на пути, будет размазано в лепешку. Это мгновенная смерть, медик вам не поможет. Тщательно планируйте свою тактику. Я уверена, вы легко сможете. Можете обойтись без потерь, лейтенант. Итак, мармота достигла пункта назначения. Курс не изменился. И Велкин. Так, 8 нас всего лишь. Что расположить? Так, Алисия. Ты здесь? Розочка, как всегда, на острие атаки. Хейнс на этом фланге. Ты здесь. Ларго сюда. И Гомер сюда. Нет снайпера. И стиляги. Что-то тут беда. 8. Ладно. Ну что ж, погнали. Letting the enemy past here means allowing them into the capital. That must be avoided at any cost. Good luck. Удачи. Пожелай мне удачи в бою. Ух ты! We have to divert that monster away from the capital. Squad 7, move out! Так, Велки, ты прямо на фоне того монстра отдаешь еще приказы, наставляешь отряд. Вот это выдержка. So that's it, huh? They weren't kidding with that battleship stuff. Да, Ларго, я думал тебя ничем не удивить. Remember, our mission's just to lead it along. Avoid combat where you can. Избегайте боя. And don't forget to keep your distance. Get run over by that thing, and it's all over. Если проедет эта штука, вам конец. Так, а чё у нас очков действия так мало?
10. Ай, жаль, нельзя посмотреть. Так, что у нас тут? Штурмовик. Что это такое? Непонятно. Тут заграждение. Ага, вот сюда надо доехать. Так, ну что, розочка? Травы нет, слава богу. Прятаться этим гадом негде. Ладно. Сейчас поглядим. Вот такой вот аппарат. Ёперный театр. Орудие. Keep your eyes peeled out there. Туда Роза может залезть, наверное, целиком. Так. Don't even try to fight it head on. Бежать, бежать и бежать. Any more and you'll be in... Just watch this. Так, Ларга, ну-ка отправь ей снаряд. Как-то ее приманивать надо, не знаю. На. Побежали. Так. Roger. Nobody beats Haynes. Ультраурон. Dying time. Не отпадает. Ладно. Please don't let it reach Rangreave. Any more and you'll be in. Так, надо вот этого гада убить. Нет снайпера. Он бы здесь так отстал. Идеально проходить эту миссию, наверное, с разведчиками. My turn, okay? Сколько они далеко бегают. Ой, ты чего? Агрессивная какая тварь. Чуть не убила шапочку. Damn it, I'm under fire. Стоп, а шапочка, по идее, добежит. Ну-ка попробуем. Any more and you'll be in danger. Так, тут больше никого? Вроде нет. Что это тут забыл? Три, да. Главное, чтобы попало. Don't even think of dodging. Отлично. Try to conserve ammunition when you can. Man down. Так. Как-то тут все заброшено. I'll take care of it. Так-с, вы, уважаемые, сюда. Way ahead of you. Так, поехали. А вот здесь тут получше можно рассмотреть. А там вот рубка. Мы слишком низко для нее. Для этой гадины. Так бы размазала просто. На! А, черт, с пулеметом. Ну ладно, поехали. Take them out, one at a time. Он что-то видит. Черт его знает. It's not an opponent you can win against. Эй-эй-эй. Maintain your lines. Так вот, значит. Entering combat. Вот гадость. Advance cautiously. Так, пробивающий снаряд. На. Это бесполезно, по-моему. По крайней мере, какое-то движение создаем. Возможно, как-то среагирует ехать за нами. Don't even try to fight it head on. Don't forget to review. Так. Шапочка убежала.
То есть у меня будет один свободный еще ход. Да, здесь разведка рулит. А, у них очков действий не так много. Да хорошо. Так, это еще что за фигня? О, черт, Розиня. Он промазал. И убежал. Еще раз вылезет. Да. Готов. Так. Сметая все на своем пути. Это как, я не знаю, какой-то хоррор, или когда попадаешь в комнату, где эти движущиеся стены с такими этими шипами. Так, взрывчатка установлена у стен оврага. Так. Который должен замедлить противника. Ага. But won't the person setting... They're shock-sensitive time bombs. Так, ударочувствительные часовые бомбы. There's still time. Останется еще немного времени. Shoot them, then pull out before they go off. Выстрелите и уходите, пока their не рвануло. Range is wide, though, so be careful. Будьте осторожны. Ага. Так, ну тут засада какая-то была. Значит, что мы тут предпримем? Попробуем отсмотреться. Вроде никого. А, вот эта штука. Ну это прям на голову упадет. А вот еще две. И вон одна. Все, теперь я понял. Нужно завалить проходы. Stay away from the front. Так, ты попадешь? Надеюсь. Тара с рогнитом. 40 хп всего лишь. Супер. Сейчас мы перекроем ей тут кислород. Permission to advance granted. Но туда не ехала. Так, тут никого? Блин. Anymore and you'll be in danger. Мины, мины и мины. Так, значит, стой пока так. Ого, площадь какая. Так, значит. Yes, right away. My flesh will not be desecrated. Иммунитет. Так, это, я так понимаю, завалит этот проход. It's not an opponent you can win against. Push them back. Так, ну если еще один такой гад вылезет, вдвоем они его пристрелят. Да. Отлично. То есть отсюда она уже не повернет. Let's do this thing. It's not an opponent you can win. Так, надо вот здесь вот взорвать эту хрень. Leave it all to me. Ну-ка, Вайнс. Что тут произойдет? One more for good measure. У него тоже двойная атака. It's too dangerous to stand near it. Так, надо картой пользоваться. Есть. Так, сейчас поглядим. Оползень. Ага. Эдельвейса задевает, но мы его уберем. Все будет отлично. Ультраурон. Как он срабатывает, вот только интересно. Надо было посмотреть описание. Ладно. Так. Leave it to me. Шамрок.
кто медленный такой? Ой-ой-ой-ой. All right, enough fooling around. Командный дух. Ты шапнелька достанешь туда? Раздолбать вот это. Ня. Так, боеприпасы. Маляй. Промазал. Ну ладно. О! Будь здоров, спасибо, называется. Here we go. Так, прячем Эдельвейс. Блин, эта тварь не отстает. Preparing to take action. Так. Ты здесь? Just watch this. И Ларго. Побежали. Да, миссия напоминает с этим Батамисом. То есть тоже надо было разваливать какие-то там стены, чтобы они преграждали путь. Тогда он останавливался, там стрелял по ним. Сейчас поглядим, что тут произойдет. Завал. А у них копятся эти очки командные, что не очень хорошо. Ага, уперлась. Мармота. They've stopped in front of the rock. Great, it worked. Немного времени. Так, вот эти минометы, конечно. А, ну отлично. Черти где стреляет. Там мы завалили все. Значит, у нас задание какое будет? Шамрок по минному полю. Head toward the objective. Так, вот здесь все развалить. Так, отлично. Это противопехотные, они не опасны. Please don't let it reach Rangreen. Побольше захватить. Тут... Я как-то так заехал. Так, шапочка. My turn, okay? Давай-ка осмотримся. Ну тут хрен осмотришься. Don't give them an opportunity to attack. Вроде никого нет. Just hold out a little longer. Enemy unit spotted. Так, кого это она там заметила? Штурмовик. Enemy unit spotted. Снайпер. Ёлы-палы. I'm a weapon. No, a shield. Валькирия. Две пульки. Вот гад. What is your situation? Еще и пригнулся. Хана Алисии. Imperials, а нет. Спасать нужно девочку. Так. Way ahead of you. Как бы он гад не убил. Так, на. Ай-яй-яй, по Алисии достала. Help me. Бедняжка. Medic! Fight this thing! I'm almost there! It's all in your hands now. Friendly fire. Так, ну в медпункт мы ее отправили.
Ну, гад, только двинься. Так. Yes, right away. Еще и Гомера подорвал на мине. А может быть действительно всех так перебить? Они очки действия как бы не дают, а me, их еще нужно передвигать. Но это будет ужасно. Я имею в виду по отношению к... То, что за бой нам практически ничего не дадут. Так, тут труп был где-то. Ранг этого боя будет ужасен просто. Гомер, Гомер, так. Тут танк. Вот тоже надо спрятать. Поехали. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Ставим здесь. Надеюсь, Ларга не пострадает. Конечно, без инженера тут будет. Алисия, ты жива? That was fast. Everybody, stay sharp out there. Будьте начеку. Так, продвигается. Sir, there's a fort. Так, разветвление. Но это я уже и так понял. В таком случае, why not use the explosives on the straight path to block it with debris? Так, чтобы заблокировать его обломками. Right. Good plan. Ну что ж, давай попробуем. Так, тут он промахивается. Так, Эдельвейс. Что здесь? Давай-ка, Роза. Наверное, с тобой надо тут пытаться все сделать. Жаль, базы нет какой-то. Так бы вызвали подкрепление. По минному поле медик бежит. Так, побежали. Ой-ой-ой. Ты прибьешь у нее там совсем чуть-чуть. Есть такое дело. Just keep up this pace. Фух. Out of range. Тут, наверное, вот так и стой. Way ahead of you. Так, Шамрак. Try to divert the Marmota's path. Шрапнелькой. Вот так вот. Да, теперь если гусеницу собьют, будет совсем беда. Так, здесь еще такая хрень. И здесь вот есть. Это особо не нужно. Нам надо прорваться вот здесь, вот завалить это все, а потом что делать? Так вот и стой. Так, подтягивать надо. Been waiting here. Товарищи. We absolutely can't allow them to reach Rangrees.
Roger! Nobody beats Haynes! Так, там снайпер. Ничего, думаю, справимся. I'll take care of it. Don't even try to fight it head on. Так, танк. Entering combat. Ай-яй-яй-яй-яй. Не крутись. Don't even try to fight it head on. Есть. И Ларго остается. Тут-то фигня, тут завалит, наверное, всех. Надо просто убегать отсюда. Последний ход. Не буду рисковать. Вот так вот. Так, поглядим. Ёлки-палки, сколько у них уже этих командных очков. Так, игрок ходит. Enemy course change confirmed. Так, отлично. С этим разобрались. Тут миномет шмаляет. А где еще? И здесь. Так, возьмем, наверное, Шамрок. Way ahead of you. И надо убить снайпера. Значит, он тут не даст. Спокойно. Watch out for their return fire. Please, please don't let it reach Rangreave. Так, шрапнелькой. Так вот, где-то посередине. Выжил, гад. Вот так и стой. Так. Хейнс. Roger. Nobody beats Haynes. I can shoot far. I heard it was big, but this is... Так, спрятался? Чё ты узнает? Блин, встал прямо. Nobody beats Haynes. Так, а насколько далеко ты можешь стрелять? Неизвестно, да? Shooting time. Это слишком. Entering combat. Блин, по Розе. Нет, не поеду я по Розе. Try to keep a grasp on your surroundings. I see Gallians headed your way. Be careful. Вот так вот. Тут мы все и спрячемся. I'm on it. Всяких снайперов. Been waiting here. It's not an opponent you can win against. Так, Ларго. Чуть не попал. В зону действия миномета. Сверх урон. Он похож на этого. Keep casualties down. На Рэмбо нашего, но...
чуть-чуть не дотягивает. Так, закончить, да. Ёлки-палки. Under light fire. Under light fire. Так, ну это хорошо, по корпусу, по крайней мере. Не так страшно. А и последний снаряд. Under light fire. Фух. Так бы закинуло где-то на минное поле, наверное. Взрывной волной. Кстати, тут как бы тоже минное поле. Итак, что нам здесь предстоит? Надо завести их сюда. То есть поуничтожать все. Заблокировать другой проход. Хорошо, ну, вначале надо убить снайпера. Так, понятия не имею, насколько далеко эта дрянь просунется на следующий ход. Empire. Nobody beats Haynes. Лови. Хорошо, поймал. You're dead. You're doing well. Just keep it up. Кстати, кстати, а вот одна. Big, but... И где-то еще должна быть. Так, тут надо как-то аккуратно. Here we go. Эй, Роза, чего там? Gotta love nature. They're after me. Tighten up perimeter defenses. Интересно, попадет? Три. А тут один. Now! Так. Man down. Everybody be careful. Один готов. I'm on it. I don't like their attitude. Been waiting here. Vegetables! Это, я так понимаю, уникальное для каждого вот на таком желтом фоне. Так, только тоже на мину не попади. Please, please don't let it reach Rangreave. Так, нормально. I'll take care of it. Надо по карте ориентироваться. Don't let them break through. Вроде тоже нормально. Да, так, чертов снайпер. I ain't broke yet. Пять. Гора. Fire. Отлично. Good work. Keep так. Нам никто не мешает. Тихо, тихо. Вот в ту сторону. Make sure to keep your distance. Ладно, перенесу на следующий ход. Или пробежаться. Leave it all to me. It's done. Вот, на следующий ход все это развалим и придется где-то прятаться.
еще добавляется. Казалось бы, миссия довольно простая, но... Ёлки-палки. А, он только заехал внутрь. Это хорошо. Так, здесь стреляют. Там не попадают. Хорошо. Такс. Beat Empire. Давай тут разведаем. Nobody beats Haynes. Shooting time. Есть. Ага, это здесь падает. Нам не страшно. А где еще? А вот еще одна. Roger. Nobody beats Haynes. Lost. Так. Кажется, вот так вот можно спрятаться. It's not an opponent you can... Да. Надеюсь, не заденет. Значит, Вайнс. I'll take care of it. Watch your surroundings. Нет, по-моему, попадает все-таки даже. А в кустах тут нельзя залечь? А он даже пройти через них не может. Тут где-то прячься. Эта хрень повернет на ту сторону, а мы здесь будем отсиживаться. Так. Been waiting here. И тут опасно. Lost. Там миномет стреляет. Так, тут и стой. Да, наверное, перенесу на следующий ход. По идее, она нас не догонит. Сейчас все попадает. Будем уже ориентироваться. Фу. Шапочку жалко. Бедняга. Ну там, если бы этот гад не увернулся, то... Итак. Так. Sir. Let's block their course with a... We're not... Похоже, у нас проблемы, Хьюстон. Так, это у нас кто? Теперь Роза. Попала под обстрел. Попробуем сейчас выбежать ею. А, он не особо больно-то и стреляет. Вот сюда. I'm on it. Еще чуть дальше. Где-то тут прячься. Нас не видели. Такс. Been waiting here. Ларго. Туда, к Розе бежи. I heard it was big, but... Есть. Так, теперь танки надо прятать. Entering combat. А там Эдельвейс может и не проехать.
Лучше, наверное, не рисковать. Попробую вот здесь вот. Please, please don't let it reach Rangreave. Underminer fire. Так, ну вроде нормально. The challenge is good. Шамрак так точно там проедет. А может и он не проедет. Сейчас проверим. Don't flinch, soldiers. Break on through. Он не проезжает здесь. Ага. I can't believe something like this even exists. Вот, блин. Халепа. Да, влип. Просто влип. Так, Эдельвейс. Entering combat. Тут где-то прячься. Ой-ой-ой, так, тихо-тихо. Вот так. Есть. И останется только Шамрак. Также провести. Вот, чтоб его только не крутило. Please be careful of stray bullets. The sheer size of it. Все. Тут и сидите. Всех спрятали. Да, вроде всех. Делаем переход. Я думаю, это победа. Сейчас она должна развернуться, эта хрень. Ну, это где-то С или Д будет. Ну, самое интересное впереди. Как она по минному полю проедет. Посмотрим сейчас. Да, разворачивается. Еще ход. А, нет, победа. Ха. Заставили эту тварь повернуть. Operation complete. We managed to lead the dreadnought here. Да, жаль, мы потеряли кое-кого. Б. Неплохо. Неплохо. Так, что-то взяли с противника. Получили награду. Итак, сражение с монстром. Raining cannonballs on that thing, and it ain't flinching. And now it's pretty much clear of the gully. Well, boss, what's your plan? No wonder of nature up your sleeve to fix this one, Lieutenant. Hey, that a person out there? What are they thinking? What? That's Alicia. She's going to attack that thing all by herself. That's insane! What does she think she can do against that juggernaut? Alicia! Wait a minute! Where are you going? Forgive me, Wilkin. I shouldn't have just left. Not without saying goodbye. I've been thinking this whole time, Wilkin. Wondering why I was born like I am. A Valkyria. If only I weren't a Valkyria, things would be just like they were before, wouldn't they? But no. That is one way. But I have found another. I know how I can give my life as a Valkyria meaning. I can use my power. I can stop this thing. I'll stoke my life fire into a blaze. I'll save you. I'll save Brule, my friends, and everyone else in Galia. Так, туз в рукаве. Новый эпизод. Любовь. Шит девы. Любовь.
Любовь свергает горы и побеждает монстров. Посмотрим. Не женщина. No. That life has ended. Alicia Melchior is dead. What? That blue flame, she wouldn't. Fool! What does she think to do? Sacrifice herself and take the Marmota down with her? Fine. 45 degrees to port! All ahead, full! Now! Alicia! Welkin! Why are you here? Leave! I'm destroying the Marmota. Only I can do it. I'm one life. My death could save a whole country! Alicia! You're wrong! You could destroy them with your power. But that's not real victory. Real victory is something we must claim for ourselves without relying on your power. I can't. Welkin, I can't. Valkyrian blood runs in my veins. I'm not human like you are. You're right. It's true that you have powers that we don't have. But so what? You're still yourself, Alicia. Kind. Bright. A future baker. Будущий пекарь. Alicia, has any of that changed? You may be Valkyria, but you're still the same girl. Welkin, I... You mean so much to me, Alicia. I will not let you come to harm. I will protect you. Alicia, I love you. Welkin. О, Алиша. Насколько все-таки сделано. Will you be with me? I would be with you. Together. Always. Yes. Always. Always. Так. Мистика, романтика, магия, война, боль, утрата. Все в этой игре. Потрясающе. Все продумано, все сделано. Сейчас такого уже не встретишь. Открыт новый эпизод. Так, правда там раненый бронтозавр где-то ползает. Седьмой отряд выдвигается. Welkin. Alicia. You're making me blush over here. But, you sure that's wise? You know, this being a combat zone and all. Hey! Just look at the happy couple. And I get the big scoop. That is, I would if it were anyone else. But for you two, well, I'll keep my big mouth shut. Придержу свой большой. Just this once, you hear? Alicia, welcome back. Thank you. All of you.
I missed you so. You dropped this, boss. So, welcome. We'll hear your orders. We go to hunt the Marmota. We'll head straight for Rangrees. All right, everyone, let's get moving. Мост надежды. The bridge to hope. Великолепная глава. Так, новый эпизод, ну, состав обновлена, добавлена битва. Интересно, что там в составе про Велкина. К сожалению, вот с Алисией тут интересно. Не в силах принять свою природу, она хотела пожертвовать собой, чтобы уничтожить Мармоту. Но любовь Велкина остановила ее. Так, Крис удвоил свои усилия, чтобы стать таким же квалифицированным инженером, как и Сара. Отмечено, что при жизни родителей она была яркой и веселой девушкой, но после назначения Мариуса фон Борга ее регентом не было проявлено ни единой эмоции. Грибами кормят, что ли? Да, он стал жертвой массированного взрыва, устроенного имперским генералом Цервалий Блесс. Rest in peace. Кого он там наживал? Деревенщины. Сильвария. Окруженная в Герландае, она пожертвовала собой, вызвав последнее в жизни пламя Валькирии, которое полностью уничтожило крепость вместе с нею. Ягер. Что тут? Решительный и уравновешенный. Он придерживался рыцарского кодекса чести, проявляя уважение даже к врагам. Часто встречался с Грегором за шахматами. Несмотря на то, что прострелил ему ногу. Ну, война ничего не меняет. Так, что тут за вооружение? А вот этот Райм. Особое оружие, созданное военно-промышленным комплексом, да, под прямым командованием Императора. В сотрудничестве с ЗМК, господи. Оно сочетает в себе точность снайперской винтовки и убойность автомата. Система охлаждения дула и магазин в форме барабана придают конструкции небывалую мощь. Довольно редкая. При вторжении в Галлии единственным владельцем дальней винтовки была Сильвария Блесс. Именуемый как Триумф, это оружие было подарено ей Максимилианом за блестящую службу. Триумф. Украшенное в имперском стиле. Райм. Так, ясненько. Че еще? Глоссарий. А по поводу... Стоп. Личный состав. Что, про Мамон тут здесь совсем ничего нет? Галлийские танки. Рагнит. Ну, возможно, появится чуть дальше. Итак, Мост Надежды, глава 17. Ну, это будет в следующей серии. Вам всем спасибо за просмотр. Всем желаю удачи. Всем пока-пока.